Я тоскую по Тбилиси. Я тоскую по Тбилиси, по глазам его огней, по его тяжелолистью и по легкости теней, по балкончикам висящим, словно гнезда над курой, по торговкам, голосящим над сочащейся хурмой, поглядящий простодушно в любопытстве, не в тоске, вверх тормашками индюшки у красавицы в руке, по прохладе горной храмов, где немного постоишь и поймешь, что ты, как мрамор, жилку вечности таишь, по кутилам пиросмани, что устали продолжать, но гостей не перестали внутрь клеенок приглашать, по художникам свободным, по компании большой, по сапожникам холодным, но с горячей душой, по стоящему красиво с голой грудью в забытьи, Бонапарту с кружкой пива на стене в симпатии, и по надписи, не страшной никому давным-давно, над гортанным хором в Хашной громко петь запрещено. Я тоскую по Тбилиси, по домам, чей срок на слом, по лихому остромыслию, ну хотя бы за столом, по Атару, по Тамазу, по Давлье, Талаверды, по горбатому томату на лице у Тамады, по Симону и по Гогле, будь земля для них легка, как они сейчас продрогали под землею без глотка, по Гюльнаре, по Этери с осторожной их игрой, по малиновой метели у курдянки под метлой. Я тоскую, как по дому, по Тбилиси давних лет, по себе, по молодому, с той, которой больше нет.